Так, ребятки, доброе утро. Идем в клинику с Ледюшкой сдавать кровь и на осмотр, чтобы ее уже прослушали. Ой, вот так всю дорогу идем, да, и вот так вот делаем. Тяжело, ребятки, совсем дошло тяжело. Ледюшка, держись, моя девочка, держись. Очень переживаю, ребятки, хоть бы что-то нам придумали. Не знаю, как это. Вот пока еще в спокойном положении более-менее. Начинает двигаться, и смена положения переходит вот к такому состоянию. Ну, улыбается моя красавица. Ледюшка, улыбается моя девочка. Идем. В 7:30 нам на 8 в клинику. Солнышко, оно еще не жарко, но и так свежо. Я даже, знаете, с длинным рукавом. А Ледюшка в шубке, да? Да, про тебя говорю. Моя красавица. Моя любимочка. Да, давай, потюхай. Давай, потюхай. Ой, потюхались немножко. Пошли. Да, обрадовались. Сегодня на прогулке утром нас потеряла с ночи. Мы завернули не в тот переулок, как обычно. А она там что-то занюхалась в траве. Кинулась, а нас нет. И я смотрю, потелепала. Постояла на перекрестке, посмотрела во все стороны, оглянулась на нас, посмотрела. Нифига не увидела, я ей руками машу. Но расстояние было, наверное, шагов 100. И она нас не увидела. И все, растерялась. Нам пришлось ночью бежать за ней, чтобы она увидела нас. А слух хороший. Я ей кричу, Леди, она услышала. Но не увидела. Вот такая прогулка сегодня была с потеряшкой. Вот сейчас чуток разошлась, уже притихла. Не так тяжело дышит. Жарко, конечно. Вот поэтому полпути, видите, пока шла, разогревала свой двигатель. Да, Ледюшка? Ой, опять скажи, камушки ваши, да? По этой улице у нас нет асфальта, она любит по асфальту ходить. Сюда? Ну идем чуть-чуть по асфальтику пройдем. Вот тут был асфальт, уже что-то, кучу какую-то сделали строительно. Давай на асфальт идем. Давай, по асфальту идем. Скажи, ну у вас баня с вашими камушками, да? Вообще, да. Ой. Ну, нормально? Так полегче идти, да? Так, видите, мы в дорогу вышли, культурная. Вот такие у нас тарелочки дорожные. А что не пьем? А? Смотри, тарелочка из посылочки для тебя. Давай. Ну, Леди, иди водички попей. Иди попей. Ледюшка. Ну, жарко еще. Давай, у нас есть время до клиники. Мы чуть раньше идем. Леди. Слушай, ты вот не пьет до дороги. Ничего не понимаю. Попей водички, зайка. Леди. Не хочешь? Волнуется. Ну все, идем тогда в клинику. Пришли раньше, ребятки, в клинику, да, еще 10 минут есть, посидим. Посидим, поокаем, да. У нас тут, кстати, кавалер, он пробудился. Малыш. Привет. Не захотел водичку пить. Обнюхал нас и прилег рядышком, да. Моя курочка. Моя куклёндечка. Не волнуйся, она же волнуется. Не волнуйся, моя лапушка. Моя красавица. Ну, тебе доктора обязательно помогут. Вот такие у нас зубы. Скажи, не снимай, не позорь меня, да? Да ты ж моя лапушка, все понимает, да? Скажи, я ж уже старше вас всех вместе взятых, да? Моя лапушка. Ветеран ты мой. Ты мой ветеран труда, да? Ты моя красавица моя. Реснички мои, белоснежные реснички. Да, Ледушка? Ты моя красивая собака. Ухи у нас чистые. После груминга они у него вообще ушки всегда чистенькие. Ты мой лапчик. Да. Скажи, опять меня притаскали сюда. Я начинаю волноваться. Ой, все, ребятки, хорошо у нас, да? 2 лапки у нас. 2 лапки, 4 лапки, 2 ушка, 2 глазика. Не очень пока, конечно, хорошо видят уже, вернее. Да?
А зубы это, ребят, вообще катастрофа. Ну что это за зубы, леди? Чем тебя кормили? Бедная сточила до десен. Ой, же девочка. Какая красота. Чем моя самая красивая, да? Ночки рядом нет, я хоть могу тебе признаться в любви, а то она вечно ревнует и нервничает тоже, да? Чем мой колопусик? Носик мой сладкий. Да, моя любимочка, не волнуйся, все хорошо, тебя доктора не обидят. Скоро пойдем, да? Чуть-чуть посидим и пойдем. А то же мне на работу еще. Мне сегодня самой надо столько дел сделать. Еще по своему здоровью надо, то я вообще все забросила. Не 18. Ой, не падай. 18-го мне в Ставрополь ехать по своим делам. Да. Немножко подремонтируемся и будем дальше жить. Да, Людюшка? Не-не-не, никто помирать не собирается. Леди, никаких дел. Никто тебе не разрешает помирать. Глазки не мутные. Все хорошо, да? Ты тебе знаешь, сколько там переживает людей? Вся планета за тебя переживает. Чтобы ты жила долго-предолго. Не просто жила, а прям хорошо жила. Ходила, бегала. Ножки устали, да? Ну да, мы сегодня утреннюю прогулку сделали. И сюда пешочком тёпали. А ходить надо. Ножки хоть болят, но ходить же надо. Ты же понимаешь, да? Ты все понимаешь. Ты такая у меня умничка. Ты у меня вообще вундеркинд. Личка, ты моя девочка. Моя красавица. Моя умничка. Сейчас тут кондиционер, тебе будет полегче, да? Молодец. Все, взяли у нас кровь. Леди умничка, вела себя прям вообще на 5 с 3 плюсами. Все разрешила доктору сделать, да? Покажи. Покажи, как тебе аккуратненько все сделали. Да? Вот так. Дедушка волнуется немножко, да? Сейчас доктор нам скажет что-то. А потом нас еще раз прослушают. Может быть, назначит УЗИ сердца. Жарко, а пить не хочет воду. Вы биохимию тоже сделали? Давайте по максимуму, что можно. Я переживаю за них. А вот этот недостаток анализа чем можно поправить? Гемоглобин. Дело в том, что это все косвенные показатели. Ну вот гематокрит – это объемная фракция эритроцитов, да? И вот сейчас я смотрю перечисленные заболевания, которые могут быть со снижением гематокрита, в том числе какие-то хронические воспалительные процессы, но может быть и онкологические заболевания. Ну тогда вот когда снимок делал Вадим Алексеевич, он сказал, что этот сниженный показатель уже дыхательной системы вот именно в бронхах там. Не знаю, смотрели вы этот снимок или нет, там прям все в беленьких узлах. Он тогда говорит, что это по старости, как хроня, она же, видно, вела образ жизни. Где-то же заработала этот бронхит хронический. Биохимический анализ надо дополнительно. Не дай бог, никаких онкологий нам не надо. Да, Заюшка? Все будет хорошо. Сейчас доктора тебе поправят все. Ну, может, не сейчас, но со временем, которого у тебя не так много. Да, Зай? Тихо. А ну-ка, тихо. Все, подождите. О, видишь, что делается? Дома она пьет. Из своих больших мисок дома пьет. Вот это у нас такая тетя Лидия. Ой, радости, полные штаны. Гляньте, все обнюхивает. Компашка такая. Компашка плясунов. Все. Ой, все. И даже Шелли. Ночью. Вот ты до этого не могла попить, именно сейчас надо пить, да? И Шелли рядом лежит.
Никого не боится, со двора уже не убегает, ребят. Красотень.